Всем привет! Сегодня у нас в гостях вот такая соточка в прекрасном состоянии внешне. Человек ее купил совсем недавно. Вот. Ну и возникли определенные нюансы. Как всегда, там плохой старт, белый дым. Ну, в общем, договорились встретиться. Машина приезжает, а у нее из-под капота такой грохот стоит, что закладывает уши. Мы открыли клапанную крышку, посмотреть, что тут может молотить. Сразу бросилось в глаза, что шток насоса гораздо меньше, чем кулачок. То есть между ними расстояние образуется в крайних положениях. То есть он об него стучит. Его вытащили, сняли насос, вытащили палец, а стук остался. Вот. В общем, владелец сказал, что стук этот прогрессивный, то есть его сначала было мало, а потом он все становился больше, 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 больше. И, в общем, мы даже еще пока метки не смотрели, то есть машина только пришла, сразу открыли клапанную крышку, посмотреть вообще, есть ли там масло. Масло действительно подается достаточно, вот, то есть давление есть, но почему все компенсаторы пустые, это вопрос. У нас есть подозрение, что метки ГРМ стоят не точно. Приняли решение снять распредвал, потрогать пальцами все компенсаторы, потому что все-таки отверткой нажимая мы можем прожимать и пружину. Это не очень эффективный способ проверки. И машина, вообще очень плохо заводится. Сейчас, до того, как я буду снимать распредвал, хочу посмотреть метки. Я сейчас сниму тут кожух и посмотрю вообще отношение распредвала к коленвалу. Почему машина так хреново заводится и откуда этот стук. У меня вообще есть предположение, что поршни бьются в клапана. В общем, сейчас мы это проверим. Маховик я выставил по ВМТ. Здесь нету такой привычной метки для меня, для многих. Вот в том овальном окне есть такая большая галка такая выбита. Тут ее нету, тут есть нулевая отметка в верхнем окошке. Я ее покрасил фломастером там, чтобы видно было. И мне теперь осталось открутить распредвал и посмотреть, в каком же положении стоит он. Момент откручивания. Обнаружился очень интересный момент. Как говорится, где-то я уже это видел. Выглядит он так. Я могу крутить легко распредвал. Это значит, что не закручен коленвал. Это значит, что разбило шпонку, и отсюда все вытекающие проблемы. Сейчас я все-таки доберусь до шестерни, снимем, посмотрим. Шестерня снята. На всякий случай еще раз фиксирую положение меток. Так, верхнее окно у нас там белая точка. Господи, где все эти окна? Что-то сдвинуто вообще. Да, вот она видна, квадратик такой. В этом положении должно быть параллельное соответствие прорези распредвала. Смотрим. И оно действительно есть. Соответствие есть, но есть небольшой нюанс. Сейчас я вам покажу. Так, здесь у нас ключ на 19. Ключ на 19. Одеваем, и вот что мы видим. На целый зуб двигаются фазы. Это значит, что шкив коленвала абсолютно не прикручен к коленвалу. То есть, когда делали ремонт, его просто притянули, типа трещоточкой там, или вороточком даже метровым. Но такая притяжка не подходит, ребят. Я вот все время говорю и очень часто слышу в свой адрес противоречия. Типа, да ну, кто так крутит, всю жизнь крутили, вот ваш. Вот то, что вы крутите, вот оно. Именно на этом моторе так устроена
вот этот вот, так устроен этот узел, шкив, алмазная шайба и колено с этим болтом, что он закручивается, как я уже говорил, там 1500 плюс, то есть около 2000 ньютон. Он закручивается 200 ньютон первый шаг, и потом 270 градусов до ворот, это 45 минут, если по циферблату. В противном случае мы получаем вот это. Сейчас там разбит паз коленвала. И теперь нужно понимать, какая же фаза правильная. Это или это. И, в общем, стук весь этот мог быть из-за этого. То есть, соответственно, если мы повернем его в одну сторону, то мы будем видеть, что здесь угол там правильный, да. Если мы повернем в другую сторону, там будем видеть, что положение распредвала неправильное. Ну-ка сейчас посмотрим, вот просто ради интереса. Ну да, он становится сдвинутый намного. Нельзя пренебрегать вот этими затяжками коленвала. И держать его надо не за венец отверткой, а специальным ключом, который вставляется в шкив. Ну, в общем, разбор морды. И смотрим, что за разбор ГРМ, и смотрим, что там дальше. А потом уже перейдем к компенсаторам, потому что, скорее всего, проблема все-таки растет отсюда. Я думаю, что клапана частично ударяются или ударялись в компенсаторы. Так, ладно, я сейчас сниму шкив, пока все в метках, и понажимаем, ну, то есть сниму распредвал, понажимаем компенсаторы, посмотрим, какие сдулись. Проблем-то особых не составляет. Тоже покоцан у него вот этот вот кулачок, который нажимает. Чего же они все такие косаные-то, блин. Так, ладно, положу пока в сторонку. Ну что, нажимаем. Мягкий. Мягкий. Так, получается вот этот вот пустой. Четвертый. И... то есть пятый и третий. Третий только один. Короче, 3 пробито. Так, вопрос, почему они пробиты. Давайте посмотрим на их состояние. Есть ли в них дырки? Сейчас я их протру. Ну и вот тот случай, когда, как говорится, от меня ничего не скроешь. Один компенсатор вообще разбит. Вот этот вот. В нем дырка. Вот она. То есть он треснут вообще. Этот компенсатор ниже остальных, этот выше. Или этот выше, остальные ниже. Нет, это совсем он утоплен. Вот, в общем, этому мотору прилетало по клапанам. Странно, что эти целые все вроде бы. Да, я вижу, что вот этот вот точно разбит вообще. Он вон, прям дыра в нем, блядь, проломана. Вот она. Ну, а эти просто пустые почему-то. Да, одна из причин может быть как раз вот в том, что фазы ГРМ на один зуб ковырялись. Подъехал эксперт Константин Олегович на своем 1.9, на геометрии, на чипе. Пойди подивися. Да. Во-первых, вот пробит совсем, сломан, видишь? Да. Эти два пустые. И вот этот пустой. И шестерня распредвала делает так. Нормальный кукурузник полетел, серенький.
Шестерня распредвала делает так. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. О чем это говорит? Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Правильно. Она делает тук-тук. Вот с специалистами вообще приятно общаться. Люди понимают, что говорят. Это значит, что откручен болт колена и уже разбит либо шестерня ГРМ. Разбит. Либо шестерня ГРМ, либо шестерня ГРМ разбит. Либо коленвал, я хотел сказать, разбит коленвал, либо шестерня ГРМ. Либо шестерня ГРМ. Но поскольку я русский, Да. я говорю... Разбит шестерня ГРМ. Да, чуть-чуть немножко сделать. Немножко. Туки-туки. Сделать немножко. В общем, это могло быть причиной, поскольку люфт один зуб. В принципе, там метки в метках, но, скорее всего, был прилет. Но прилет не отсюда. Был уже прилет, его починили, потому что ремень, я смотрю, свеженький. Его починили, но закрутили, скорее всего, трещоткой или каким-нибудь воротком метровым обычным. Ну, 60 сантиметров, который это разговорник. Ну, да. Вот. Поговорили, короче. Да, я уже сказал людям здесь на видео, что затягивать нужно так, чтобы искры из глаз сыпались. Тогда оно будет ездить. И пробки вылетали. Да, а вот этот вот полуремонт, он сейчас, как бы новый ремонт. Вот и все. Все. Ну что, Константин Олегович, вердикт ясен. Здесь разбор морды и проверка шпоночного паза. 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 Да, ЕГР берем, короче, отсюда вообще. Да. Ладно, свяжемся с владельцем, объясним ситуацию. В процессе разбора морды на фаре нашел много масла. Оказалось, что здесь слетел шланг наддувный, как раз который на N75 идет. Слетел вот отсюда. Почему я должен на паузу ставить? Потому что ты потом завтра послушаешь на подруге. Нормально все. Главное, что мы разобрались. Без 100 грамм не разберешься, да? Да, короче, наддува не было. Он слетел давным-давно, здесь он все в грязи, в масле. Вот. Ну и, в общем, пытаемся сейчас добраться до колена. Так, собрали конструкцию для проверки затяжки. Константин Олегович говорит: Серега, смотри. Смотрим. Блин, упал. Короче, руками крутится. И вот он его откручивает. Закрутил? Закрутил, открутил, закрутил. Короче, Пауза! короче, болт был откручен, то есть крутится туда-сюда. В общем, идея с тем, чтобы притянуть болт, отпадает, потому что колено вращается слишком далеко. Ну, то есть... Вот метка. Да, давай. Вот оно сейчас уперто, вот оно Давай. в крайнем положении. Давай. Вот докуда. А теперь назад. Ну, то есть там разбито что-то, там уже очень сильно, поэтому, короче, разбираем. Константин Олегович. Также обратил внимание, что ремень одет неправильно. Ремень должен идти волнами. Вот так, раз. А здесь он у нас идет со шкива, гура сразу на гену и вниз. То есть гена вообще не обжимается. После гена идет сюда, на виску, а потом только на кондиционер, блин. Снимаем ремень. Снимаем натяжитель, беремся за шкив. Подожди, смотри, что здесь болт творится. Тут. Ну, это, подожди, это не самое главное. Болт вот тут на месте. И делаем... Ну, значит, сорвало шпонку, Там Константин нет ни Олегович. одного болта. А, болтов нет? Да, здесь 4 болта, и там ни одного Слушай, болта нет. короче, подожди, а я нашел болт один, вот. Да, вот. Так этот болт, получается, Да. он вон там валялся. Да, Вон там. вот он оттуда. Это болт из шкива коленвала? Да. Блин, да что же за люди? Ну, твою же маму. Вот машина, ребят, вот честно скажу, в офигенном состоянии. Вы знаете, это называется как фантик, а внутри тухлая конфета, блин. Тут вообще все, блин, ушатано.
Приварить нормальный кучерик. Снимали бампера вот отсюда. Ну, здесь же на сотке вот здесь спереди крепится. Просто в бампере уже настолько сгнившее все, что на саморезах просто держались. Ой, подожди, а что это такое? Почему он спиленный? А что с болтом не так? Почему он запиленный-то? Может, там обломанный? Все на обломанный мы поржем, блин. Так, шпонка, торец. Торец ровный, это хорошо. Шпонка прокрутилась, по всей видимости. Вот она выбита. Нет, я имею в виду та, которая на ГРМ. Почти на краю. Повезло. Но там уже... Ну, поэтому он и приехал, что она еще не совсем это отскочила. То есть болтов не было. Только за счет шпонки и небольшой притяжки удалось человеку доехать, иначе бы вообще был край. Здесь уже все позбивало, блин. Это просто повезло. То есть еще тупо километр, наверное, и все. То-то я смотрю, когда он приехал, Костян, мы же машину уже почти... не почти, мы не смогли завести же ее. Это уже был край. Ну да, что же она не будет болтаться, там уже все. Затягиваешь болт, хочешь посмотреть? Я хочу провернуть, мне же надо как-то колено покрутить. А, колено покрутить. Дайте тебе трещоточку. Я сейчас скажу. Как и предполагалось, шпоночное место на пару миллиметров смещено. Но это не страшно, мы его вот к этой стороне подвинем и затянем через алмазную шайбу. А шайбы тоже не было, да, Костяныч, никакой алмазной? Блядь, да что ж за люди такие, а? Блин, ну не можете разбираться в этих автомобилях. Ну чё ж. Правильно ты сказал, да? Отдам в добрые руки. Да. В машине, ну вот под капотом почти все, чего касаешься, все сломано вообще. В Питере, да, купили? Я не помню, где Ну, купили. похоже на Орловскую. Похоже на Орловскую. Купили в Питере. Ладно, продолжаем. Поставим новую шайбу. Фу, блин, новую шестерню. У меня один товарищ есть на Украине. На Западной Украине он живет. Нормальный парень. У него тоже такая, ну, А6. И вот он тоже они собирали. Я говорю, вы только шестерню закрутите нормально. Знаете, что он мне сказал? Мы, говорит, таким пистолетом ее прикрутили, что мама не горюй. Так вот эти болтики, которые выкрутились из этой шестерни, они тоже, наверное, пистолетиком были прикручены. Ребят, никаких пистолетиков. Ручками. Константин Олегович нашел оригинальные болты ваговские. Новые. Зеленые. Новые. Новые, Вася, 8,8. А их хватит по длине-то? Ну-ка, давай-ка, отец, примерим. Переверни-ка, братка. Братишка моя. Уф. Почти хватает. А это тот, который ты мне дал, новый или старый? Да, это новый. Ну, в целом нормально. Сантиметр заходит. А мои черные, которые 11, ну, вставь-ка. О, вставь мне там. Ну, видишь, под шейбу даже специально Да. заточено. О, эти были бы почти насквозь. А потом, Костян, что с сальником? Погрызла! А, слышь, что я гоню? Вот. Ну, а они прям четко, блин, вылезают. Вот сюда, да. Ну, давай. Че? Греха таить-то. Ну, давай, закрути, удиви. Готово. Да он просто за подлицо сейчас будет, и все. Думаешь? За подлеца. За подлеца будет? Да. Каков подлец? За подлец. Few moment later. A few minutes later. Блин, ну это вообще, конечно, сотка, вообще просто видавшие виды, блин. Жалко, просто жалко. Вот, смотри, четко. Это я же их под размер брал специально на эти шестеренки. Где еще один? Неси. А эти, видишь, насколько короче Неси получается еще с шайбой. Несу. Даже бабочки любят 2,5.
А. Алмазная? Сейчас принесу, я тут бабочек фотографирую, подожди. Не, давай вот так попробуем. Абсолютно новые компенсаторы. А это Инна? Нет, это Кольбин-Шмидт. Да, Кольбин-Шмидт коробочка-то была. Компенсаторы Кольбин-Шмидт. Костян, ну что, меняем, значит, смотри, вот этот вот нажимается. А может быть, почему он может нажиматься? Может там клапан гнутый, он просто не достает? А нет, все равно бы там не нажимался бы. Раз, два. Три. А что это тут ты с ключом пробитый? Пробитые само собой. Раз, два, три. А вот этот вот И гнутый. вот этот низко. Ну а что? То, что он низко, это может быть свидетельство удара. Хотя нет, настолько бы он не ушел, да? Какой зажим? Три Есть. штуки. Можно. Короче, Костян говорит, давай менять опущенные. Опущенный, да. Будем менять опущенные и гнутые, ну и пробитые. Вот опущенный. Давай сразу доставать, смотри, вот это вот опущенные. Но Вот они... этот вот битый. Этот битый, этот вот опущенный. Блин, у меня руки жирные. Жирные? Я жирный. Давай я похудее возьму. Давай. Не, давай ты их будешь переворачивать, чтобы там масло не натекло. Типа того. Вот. А что-то этот тоже, он пустой. А почему-то Что там? высота разная. Высота разная чего? Клапанов. Да ну где? Нет. Да. Смотри. Да не разная. Вот этот и вот этот. Прям проведи пальчиком. А, правда. Сама ножка не торчит, да, сильно? Хм, странно, правда. Может, их точили? Типа подтачивали, может быть. Забитый? А может, они стертые, блин? Не, а как они забитые? В смысле? Ну, в смысле, что Да мягкий не- клапан. Да ну, И... Слышь, после шестерни А. я уже ничему не удивлюсь. в смысле, здесь, да ну, слишком глубоко. Ты имеешь в виду то, что его расплющило здесь? Ну, Да и нет. расплющило. Не. Давай не будем голову Давай, ломать. смотри, вот. Здесь то же самое. Да. Давай сюда ставим два новых сразу. Какой был нормальный? Ты все по порядку начал вытаскивать. Да какая разница? Ну да, кстати. Какая разница. Смотри. Ну вот он пустой. Дело же в нем. Здесь же ничего больше так нажиматься не может. Нажимается чисто в нем эта кнопочка. Так а ее видно, вон она нажимается. Это не нажимается. О, дай мне там. Брось, а то уронишь. Это не нажимается. Да, но при всем при этом вот этот забитый. Нет, это, кстати, целый. Ну-ка нажми. В чем дело? Это целый. Вот это проломанный. Вот этот вот что с ним? Может это он? Да твою же маму. Да Блин. что ты за человек? Зачем ты своими Просто- ветками сюда лезешь? Просто на защиту улетело, блядь. Итак, было принято решение, заменили 3 компенсатора, остальные... Подожди, Косян, вот это вот тоже что-то делает. Дай-ка его проверим. Достань его, пожалуйста. Блин, я его доставал, ты его обратно. А мне почему-то показалось, что он рабочий. Тебе показалось? Дай-ка. Ну чего это, что тебе показалось? Блин, я не вижу, постой, подержи тряпку, пожалуйста. Стой. А, ну все, он нажимается. Все, это тоже меняет. 4, короче. Ну, как и в самом начале предполагалось. Странно, почему я его назад поставил. Вот, но есть куча вопросов. Здесь по высоте клапанов вопросы. Разные сухари стоят на клапанах. То есть тут непонятно, как бы, знаете, типа из глины и веток собирали. Показать?
Пример чего? А, пример, да. Один от Волги, наверное. Типа один от Волги, Костян говорит, а один от Ауди. Вот. Мы не хотим сейчас открывать... Должно быть вот. Да, ну как должно быть, понятно, вот. Но они все такие почему-то вот в этом. Не хотим открывать голову, потому что это совсем другой бюджет. Сейчас мы уже поставили шестерню новую, алмазную шайбу новую. Затягиваем, ставим распредвал и проверяем. Пока мы эту машину собираем на улицу, но поскольку погода хорошая, солнышко светит, у нас тут кипят работы напротив вот гараж, который был разломанный, на некоторых роликах его было видно. Сейчас его доразламывают и собирают вновь. Ребята варят ворота. Алексей. Да, черт возьми, сейчас. Это будет малярка. То есть чиним насос, форсунки, машина заезжает на малярку. Прямо по прямой. Вот. Ну, в общем, как откроется, анонсируем, можно будет краситься здесь. У тебя же камера будет здесь? Да. Обязательно. Типа камера. Решили мы посмотреть, почему болт подпилен. Ну, точнее, не почему, а насколько. Вот, короче, насколько. А вот почему, это непонятно. Костян, ты можешь взять какой-нибудь вороток? Вот этот вот. И ткнуть туда. Зачем? Посмотреть, вдруг там что-то застряло. Поэтому они обрезали его. Знаешь, У меня есть штангель. один дядька. У меня есть штангель. Штангель не залезет, то неудобно. Что ты ищешь? Короче, Вот на. мне тут кореш не так давно сделал маленький подбор. Ну-ка. Так. Но ты не можешь его найти. Но я его куда-то грамотно брал. А вон же. Нет, подожди, вот. Уронил. Камера. Да, это я тебя подогнал же. Я же говорю, ходишь, погончик делать. Поэтому мы сейчас Возьмем. отправляемся за стол. Антох-то вообще еще живой. Решили посмотреть в глубину колена. Костян взял камеру И пошел и смотреть. пошел смотреть. Смотрим, что у нас там. Там у нас... Давай. Ну там грязь. Спрессованная грязь. Поэтому не могли закрутить, ты думаешь? Ну, смотри. Да, прям кусок. Странно. А мне кажется, она не допрессована. Может быть, просто зачем-то обрезали. Ну, болт же подрезанный. А мы не знаем, почему он подрезан. Вдруг там что-нибудь с резьбой было. Ну, в общем, грязь есть. Блин, ну да, действительно, вот нельзя было просто продуть эту грязь. Там, я не знаю. Ну, вот. Дунуть. Говорят, если не дунуть, Чудо не произойдет, да. Нельзя было вот дунуть. Странно все это. Ну, такая сборка. Но вот я сейчас смотрю на все эти вещи, да. Это удивительно. То есть вообще какие-то колхозники делали, где ничего, что ли, нет. Ну, вполне возможно. Я не люблю ругать мастеров, но, блин, это работа. Не, ну если этот ремонт был в поле, то почему? Может быть, самый... Чисто в поле починили, короче, Да. тачку. Я не люблю ругать мастеров, но такие вещи простые нужно делать. Там вот ты закрутишь какую-то резьбу, ну продуй ее. Я уже молчу обо всем том, что здесь вообще, блин, происходит, я еще не понимаю. В общем, как я сказал, мы ставим 4 компенсатора, не открываем голову, чтобы не увеличивать бюджет. Сейчас мы все соберем, поставим шестерню распредвала и уже следующим этапом замер компрессии. Посмотрим, если компрессия есть, значит дальше трогать не будем. Иначе бюджет улетит в космос. Космический бюджет. Бюджет Роскосмоса будет. Птица полетит. И что это означает? Пролетела стая птиц, как и бюджет. Понятно.
Короче, мы решили дунуть, потому что если не дунуть, чудо не произойдет. Мамочки, мне страшно. Еще такой... Костян какими-то окружными пошел дорогами, блин. Через зады. Ты его надуваешь или продуваешь, я не пойму. Продувает, а машмет герметосик вываливается. Итак, закручиваем. Да твою же маму. Закручиваем. Закручиваем коленвал, и все смотрите, как это делается. Первый шаг. 200 ньютон. Костян настраивает. Ты помнишь, где там было 200? Помнит. Фиксируем шкив коленвала фиксатором шкива коленвала. Не отверточками там в винцах, не первой передачей, как мне тут ребята рассказывали. Просто специальный фиксатор, 3/4 вороток, упираем в лонжерон. Ждем Костяна. Вот и Костян подъехал. A few hours later. Тянем 200. Готово. А вот теперь... Бог любит троицу, что ли? Да. Или ты 600 сейчас сделал? Нет. А теперь ставим отметочки на болте и на шкиве, чтобы понимание было, сколько мы уже прокрутили, чтобы не потеряться. Итак, Константин Олегович пометил коленвал. Теперь это его зона. Вот, устанавливаем фиксатор, гаечку. Гаечку, кстати, ну, в смысле гаечку, блин, этот ключик. Ключик у нас на Дюймик. 1 дюйм. То есть это очень мощный инструмент. И тянет он гораздо больше, чем 2000 ньютон. Сейчас Костян прицелится. Сейчас скажет, подожди, пока не снимай, я туда и прицелюсь. О, попало. Давай. Ну уже там некуда, Костян. Видишь, говорит, отойди мне. О, все, открылось, давай. Опа! Сейчас я издалека эту картину сниму, чтобы вы понимали, о чем идет речь. Давай. Это первый заход. Таких будет 3. Больше 6. А, Радик мешает? Да. 6 заходов. Ну ладно, последний буду снимать. Вот это еще не все. То есть еще один надо будет перехватывать. Вот Костян вот как тянет. Давай. Давай, переставляем. Хорош. Так что, ребята, ни за какой венец или за передачу это удержать невозможно. Можно коленвал согнуть. Или сломать вообще его. Итак, готово. Сопоставили метки. Все, теперь можно накинуть распредвал, шкивы и смотреть компрессию. Сальники, которые стояли на распредвале, один вот, ну, заводской, второй непонятный сальник, написано DSG 324710. Но я померил по размеру в целом, он подходит. И сальники здесь стоят новые. В общем, их и оставляем. Так, Костян просит метку найти. Давай. Так, в общем, на колени метку поставили. Что такое? Ролик болтается? Или это помпа? Болтается. Ну, куда посмотреть? Да, небольшой люфт есть. Блин, он большой. Он даже стучит, Костян.
Блин, разбирать, короче. Теперь колено отпускать. Я тебе говорил, давай завтра. Да, она вообще гремит. Капец, блин. Блин, чем мы ее сразу не проверили? Немного времени уделю бамперу. Здесь, конечно, кронштейн. Просто держался. Это клепки, Костян, гнилые, а не саморезы. Да? Да, просто гнилые клепки. Вот так держался бампер. Ну там саморез. Здесь саморез, да, вот он. Он на нем держится. Это здесь спереди, а по бокам, вот здесь вот, он держался на саморезах через резиновую прокладочку, короче. Ну то есть по факту нужны клепки. Или они нам не нужны? Да не знаю, чем там можно сделать. Я удивляюсь, вот смотри, это же машина свежепокрашенная. Бампер снимали, делали его. Ну то есть он, видишь, он покрашенный, залакированный, все. То есть, ну, либо на продажу, как бы, да? Либо пидорги делали. Либо просто делали такие люди. Как можно было оставить такие кронштейны, блин? Ну ладно, это все фигня. Нет, подожди, есть же еще один нюанс, про который мы можем все забывать. Про что? Тачку собрали, кронштейны были нормальные и поставили. Питер, влажный город. Она перезимовала зиму или две. Типа она крашеная долго стояла? Крашеная и долго стой. Крашеный Ну, долго может стой. быть. Ну ладно, это все мелочи. Мы с Костяном закрутили колено успешно. И выяснилось, ну мы как люди, которые доверяют другим мастерам, как всегда наступили опять на те же грабли. Короче, помпа, ролики. Ну, один ролик точно, второй еще не. Второй живой. Второй живой. Разбирайтесь, смотри. Все надо менять. Короче, у помпы люфт миллиметр, блин. Ролик болтается. А все почему? Потому что, чтобы снять помпу, нужно было еще кое-что доразобрать. Стоит новый ремни, новые сальники, верхний новый ролик. А все, что трудно было сделать, второй ролик и помпу, все осталось незаменено. Это вообще просто такой бред. Мы затянули колено. Короче, завтра его будем откручивать. Но нам-то эту... Колено закрученное. Блин. От пальца, даже не от руки. Да, и коленвал открученный. Ну, он просто открутился, Костян, я думаю. Потому что он говорит, что звук прогрессировал. То есть он сначала начал чуть-чуть стучать, потом больше, и сейчас он уже совсем сильно стучит. Вот я как раз связал это с этим. Дальше еще стучит вакуумный насос, который я поставил на свою машину. Он стучит с этой машины. То есть стучало 3 компенсатора, 4 вакуумный насос, открученное колено, блин. Это вообще просто. И помпа. Еще натяжитель там у него трет, касается ролик. В общем, это вообще ветки и глина. Ну, это все можно реанимировать, как бы, да, но жалко, что люди уже ремонтом занимаются, как бы делают машину, но а она вот в таком виде к нам приходит все равно. Главное, внешне она вообще офигенно сделана. Все. Самое обидное другое. Ты берешь тачку, чувак говорит, да там все новое, ГРМ новый стоит. Ты смотришь на ГРМ новый стоит. И такой, блин, я в ГРМ не полезу. И тут мать. А он не новый. А он, ремешок-то, конечно, Да, новый, ремешок а вот все новый. остальное там жопа. Сальник, видишь, один какой-то не такой. И он в него тыкали отверткой. Но он, слава богу, не насквозь пробит. В общем, алмазной шайбы нету. Болт коленвала не закручен. Компенсаторы пробиты. Человеку ничего не сказали об этом. Продали машину так. Кто эту машину продал, вот пусть у вас совесть теперь, если она у вас есть, пусть вам... Они не посмотрят. Этот ролик... Если кто-нибудь из друзей вдруг случайно Если кто-нибудь из друзей вдруг случайно услышит, или посмотрит этот ролик, знает этот автомобиль, то скажите, что... передайте ему привет.
Да. Те, кто делали эту машину, пожалуйста, не делайте машину. Это не ваше. Занимайтесь другим делом, да, блин. Так это не чинится. Как можно так чинить? Люди обычно, ну, хотят, когда починить, они говорят, сделайте так, чтобы я больше к этому вопросу не возвращался. Люди делают так, чтобы ты не только возвращался к этому вопросу, а еще и кучу другой работы проделал из-за этого, блин. Это просто незакрученный болт коленвала, это замена клапанов и компенсаторов, а иногда и ремонт ГБЦ. Потому что бывает гнет так, что не выбьешь клапан. Ладно, это конец, наверное, первой части. На этот раз хватит. Зеленка номер 3, это Константин Олегович. Это сотка, это зеленая сотка с открученным коленвалом. Сколько раз мы к этому вопросу будем на зеленых сотках возвращаться. Ладно, всем пока. До следующей встречи. Чего? Белая? Нет, у них не было закручено. Да, да, там все было закручено. У нас все зеленые сотки с открученными коленами приходят. Здравствуйте, Была здравствуйте, Сергей, у меня зеленая Audi 100. О! Бросаем трубку. У нас была зеленка, первая самая, в прошлом году сериал. Потом еще одна была зеленка, Дежавю называлась. Ну и вот еще, только теперь универсал. Но она не зеленая, она больше серая. Это меньше пострадал. Серо-зеленый. Она пострадала так же, как та первая. У нее тоже, у той не прокрутился коленвал. Просто фазы сбились. Той компрессии нет. А мы еще не знаем, что здесь. Ну, машина заводит, а там нет. Посмотрим. Последний раз она у нас не завелась, потому что там, видели, да, колено прыгает на, 45 градусов. Ладно, всем пока. Это бесконечное прощание. Константин Олегович, попрощайся с нашей аудиторией, с подписчиками. Adiós, amigos. Все, всем пока.